Телохранитель ветра. Эй, сколько еще придет? Эпизод 7. Поезд казино. В чем дело? Тебе плохо? Нет. Впечатляюще выглядит, правда? Большие шишки со всего округа собираются сейчас здесь. Что-то вроде большой стрелки. Они здесь ради нашего казино. Ежемесячная сходка. Казино? Где это? Увидишь. Казино, в котором никогда не будет облав. Приветствую. Вот так. Это наше казино. Вегас. Ваш? Достался, когда нам задолжала одна большая шишка. Пошли. Я покажу тебе, где что. Мы едем? Естественно. Иначе с чего бы мы устроили это в поезде? Ага, ну да. В этом поезде в каждом вагоне своя игра. Чет и нечет, кости, маджонг, карты и рулетка. У нас есть все. На эту.
И не возражают? Это входит в правила. Почему в поезде? Этот поезд не останавливается до утра. Полиция при всем желании не сможет провести облаву в движущемся поезде. Раз в месяц. Мы позволяем нашим парням наиграться вдоволь. Группировкам нужно где-то встречаться друг с другом. А для ООО «Гинзамы» это проблемное дело. Так что все счастливы. Счастливы, стало быть. Только всякие карты и маджонг. На самом деле просто легкое развлечение. Причины, по которой виперы соглашаются посетить нас, кроются совсем в другом. Ну как? Хочешь узнать в чем? Не особенно. Ну, развлекайся, мистер. Это? За счет заведения. Это только игра. Только для персонала. Где Джордж? Это, в общем... Так он игрок. В чем дело? Еще. Но ведь... Давай. Не смей. Всегда сохраняй свои козыри до конца. Он знал, что я пыталась сделать. Здоров. Вас что-то интересует? Похоже, у тебя хорошо дела идут. Повезло. Ты прирожденный игрок. Как тебе? У меня есть свободное время. Хочешь сыграть со мной? Прости, я не настолько отчаялся, чтоб с тобой нянчиться. Да ладно тебе. Обещаю, номеров, как она, выкидывать не буду. Подумай, разве ты не с Гинзамы? Если я подниму скандал... Понятно. За мной, сюда. Постойте! Запомни, козырь нужно хранить до самого конца. Слыхали? Он будет играть против Куроки. Непобедимого легендарного Куроки? Чемпиона? Щенок оборзел. Свихнулся, видать. Бедняга. Его ждет сюрприз.
Что? Плохо дело. Хацушиба всегда играет без жалости. Чёртовы Хацушиба. Что делать, братан? Если проиграет, мы не расплатимся. Бесполезный червяк. Братан! Ставка. Поднимаю. И столько. Хацушиба? Эй, не мешайте развлекаться. Ставка. Поднимаю. Ты неплох. Такие высокие ставки, а ты абсолютно спокоен. Что ты смотришь? Нравится, что ли? Нет. Повышаю, пожалуй. Но у тебя нет больше фишек. Ладно. Значит, все. Прости, приятель. Фулл хаус. В игры играю ради удовольствия. И я его получил. Что? Все верно, господин Куроки. Вы слишком сильны. Я в жизни не видал такой игры. Сволочь. Наш малыш весь в слезах. Может быть, пощадите мою репутацию? Гинзамы. Что это должно значить? Это казино или как? Ну да. В казино приходят играть. Так почему же ты просишь посетителя не играть? Вообще-то, это был мой поезд. Что такого, если я хочу его вернуть? Так ему поезд нужен. Но Хацушиба, пошел ты со своим «но». Заткнись и обслуживай посетителя. Так бы я и сказал. А что скажешь ты? Почему бы не решить спор в игре? Прошу, вы нужны нам. Болван! Тоже кланяйся! Не пойдет. Мистер, мы понимаем, что вы не игрок. Но больше никто на этом поезде не справится с Куроки. Куроки? Если ничего не сделать, у нас заберут поезд. Умоляю. Прекрати, недоумок. Прошу вас. Мистер. Ладно. Значит, вы... Ведь это всего лишь игра. Не знаю, что ты задумал, но для чего ты это сделал? Что именно? Ты нарочно проиграл. Да ну? Ладно. Я тебя предупредил. Еще раз такое выкинешь, я понял. Мы лошади. Тут ты прав. Эй, сестренка. Уверен, ты сама понимаешь. Остынь. Я с ней уже поговорил. Правила обычные. Выбирайте победителя, как лошадь на ипподроме, и делайте ставку. Ставки перед вами. 6-1? Почему на Куроки такие ставки? Эй, примите ставку. Ставлю все на Куроки. Гинзамы. В таком отчаянии? Или... Теперь все едино. Либо мы побеждаем, и Гинзама выживает, либо... Поэтому я повысил ставки на Куроки. Если Куроки проиграет, все поставленное на него станет моим. С такими ставками Хацушиба неизбежно поставит на Куроки. Джордж, все зависит от тебя.
Благодарю за терпение. Игра начинается через 5 минут. Господа, после начала игры ставки не принимаются. Играем в 21, но по особым правилам. Я только раздаю карты. Выигрыш будет отходить игроку с сильнейшей комбинацией. После того, как все игроки соберут карты, вы можете делать ставки так же, как и в покере. Все ясно? Тогда начнем игру. Выхожу. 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 Ха-ха. Теперь мы 1 на 1. Ставка. Может, сдашься? Чем мельче моська, тем громче лает. Поднимаю. Почему он поднимает? У него же мусор на руках. У меня 20. Он блефует. Точно блефует. Но если только его закрытая карта 9, тогда у него очко, и он выиграл. Что делать? Что делать? Выхожу. Який какой слабак. У меня всего-то 18. Дерьмо! Так ты блефовал! Ему удалось выжить. Он силен. Время вышло. Чего? Скоро рассвет. Ну и что с того? Это наша последняя игра. Отлично. Я согласен. Безумие. Я ведь даже еще не раздала. В чем дело? Раздавай скорей. Да. Эй, я тебя предупреждаю. Я не слепой. Джордж. У него не может быть ничего выше 19. Если я пропущу, ему придется открыть карты. Я победил. Что ты смеешься? Тебе придется брать карту. Потому что у меня 20. А с тем, что у тебя, 21 быть никак не может. Ты так в этом уверен? Что? Разве я не говорил, что козырь нужно хранить до конца? Ничья! У него 20! Поровну. Значит, ничья. Нет? Народу это не понравится. Продолжаем. Карта. Идиотизм! Ты должен понять. Победитель в игре — тот, кто получил удовольствие. Джордж. Ай да сукин сын. Братан, вообще-то... Что?
Хацушиба ставил на Джорджа? Что ж ты раньше не сказал? Так, ты не спрашивал. Ах ты, недоносок! Тебя подвезти? Конечно. Продолжение следует. Текст читал Зик.汚れを知らぬ二つの魂、神に仕える清き指先、雪に刻んだ黒い古傷、背いた光の呵責にうずく、降り積もる罪、慈愛の嘘、金の音が裁きを求め旋律を奏でる。次回、風の用心棒第9話。悪いな、また付き合ってもらうぜ。